Да чё вы как гупёшки ушастые, право? У нас же песен про живых не сочиняют. Да для нашей же песни нужно что? Сдохнуть. А мертвым, им уж извини, подвинься, что? Все равно. Они и песен ваших не услышат, и детей своих не родят. А знаете почему? А потому что они мрут молодыми, зато геройски. Ничего и никого, а после них не остается. Ну, кроме звездочки на палке, да червяков в земле. А значит, кто эти все ваши герои, о которых все прям забывают? Раз, два, и нет этого героя. Да пустоцветы они. И никому не нужен этот ваш героический подвиг и геройство человека. Вот и живите теперь так. Это был отрывок Лиды Топоровой из спектакля «А зори здесь тихие». Зенитчица Лида Топорова. Я вижу, ты весь в работе. А представляешь, я здесь хожу одна, людей пугаю. А вот ты со мной гулять не хочешь. Слушай, а этот твой дядя с такой, знаешь, рыжей бородой и высоким-высоким песклявым голосом. Это случайно не твой дед? Я его не подкарауливала, это он сам следил за мной около вот этой вот самой калитки, около нашего дома, между прочим. Я выхожу в красивом платье, в туфлях с вот такими шпильками. Выхожу, смотрю, радуюсь утру. И тут меня настигает такой голос противный-противный. Как вы смеете? Как вы смеете так ходить? Походка ему моя не понравилась. А я специально пошла по грязи, утопая по колено в этой склизкой и вонючей жиже, обмазалась ей и смотрю на него такая. Красавица. А это был отрывок из короткометражного фильма, который называется «Изотов». И здесь я была героиней, которая была женой писателя, и мы приехали с ним на дачу. Здравствуйте, меня зовут Костерина Ира, мне 24 года. В 2018 году я окончила Институт кино и телевидения, профессия актриса театра и кино, мастерская Виктора Ивановича Бутралина. Опыт моих киноработ – это короткометражные фильмы, съемки в видеоклипах, сериалы, эпизоды. Я умею ездить верхом, я играю на свирели, у меня средний уровень владения немецким языком, я пою и танцую. Спасибо.